Ремонт за 45 дней – это реально? Смотрите до конца и узнаете секрет. Была бетонная коробка. Стало уютное пространство всего за 45 дней. Идеальный результат без стресса и переделок, потому что все по готовому дизайн-проекту. Такие кейсы заказывают снова и снова, и они приносят десятки заявок от идеальных клиентов. Хочешь узнать, как делают ремонт профессионалы? Забери чек-лист 10 этапов идеального ремонта без стресса и задержек. Ссылка в профиле описания.